Давайте посмотрим, что для вас стучит, гремит и так далее. Думайте о себе. Так, не забывайте, что расклад общий. Для личного расклада пишите в Телеграм либо Инстаграм. Итак, что для вас стучит, гремит, дверь откроет, на сердце, под сердцем, сердце успокоит. Так, стучит. Так, что тут стучит? Стучит какой-то мужчинка. Мужчинка, который где-то потерялся в пространстве. Но мужчинка здесь, который планирует к вам объявиться. И вы этого человека ждете. Причем, ну, как где-то сомневаетесь, придет или не придет. Вам кажется, что на сегодняшний день уже все закончено. Вам кажется, что мужчина сам не знающий, что хочет, но все-таки мужчинка как-то тут где-то на горизонте маячит. По вам грезит, в страданиях находится. Так, пока что так. Гремит. Какие-то неясности, неопределенности уйдут. Придет стабильность и понимание происходящего, что у вас происходит. Происходящее это связано опять с каким-то принцем-полукровкой, который сидит в каких-то сдержанных энергиях, но вас не забывает. Гремит, гремит, неожиданно заявится. Даст о себе знать, во всяком случае, напомнит. Дверь откроет. Что-то за карты такие интересные пошли. Дверь откроет хитрожопый какой-то мужик. Проявится совершенно как-то странно, по-хитрожопому, по-продуманному. Как-то проявится и может опять затихариться. Что хотел, будет непонятно. На сердце хочется понимания, какой-то ласки, теплоты, уюта, комфорта семейного. Налаживания хочется нормальных отношений, хочется вообще все обнулить и пойти в новое. То есть хочется каких-то стабильных, прочных отношений. У кого-то свидание намечается. Так, под сердцем ваши какие-то планы, надежды, ожидания. Под сердцем надежда на известие, на урегулирование отношений. Под сердцем вам хочется стабильности и любви. И сердце успокоит. Так, сердце успокоит какая-то печаль. Печальная. Вам кажется, что все потеряно. Хочется чего-то нового, хочется светлого, прекрасного, но сердце успокоит проявление мужчины. Мужчина о себе даст знать. Мужчина где-то потерялся, то где-то там на просторах вселенной, но мужчина к вам явится. Здесь вы почувствуете какую-то стабильность, прочность, уверенность. И мужчина здесь припрется к вам с желанием быть дальше. То есть мужчина с вами, который на долгое время вашей жизни может застрять. Понятно? То есть у этого человека к вам планы на будущее, на развитие отношений. Любви ему хочется с вами, и вам этого хочется. Будут какие-то разбирательства, но постарайтесь не скандалить с ним. Налаживание отношений через трудности.